Рождество не за горами, друзья, а вы все еще не выбрали свои светильники. Смотрите, есть еще такие, есть еще с часиками в виде камина. Возле нашего камина, кстати, собирается очень часто много людей погреться. Ладно, шутка. Есть еще вот с дровишками такой, поэтому ждет вас в Бресте, на Волгоградской. Приезжайте, забирайте. И вот таких Деда Морозиков классненьких приготовили специально вам. Поэтому всем добрейшего. Батя в теме. На связи.